Стала жесть на СТО. Приехал Chevrolet Lachetti снять стартер. Сняли стартер. Люди говорят, а мы до дома доедем? Я говорю, ну не знаю, наверное, доедете, если резину поменять. Но это еще полбеды. Сзади, говорит, что-то колеса себя как-то странно ведут. Ну да, вообще странно. Как говорится, не всех дураков война убила.